Всем привет, мои друзья и зрители моего канала. С вами Владимир. Сегодня вот совершим мы небольшую прогулку по нашему лесу. Посмотрим цветочки. Потом подъедем к реке Белой. Покажу нашу агидель. Такая вот лепота у нас, как птички поют. Слушайте. Такие голоса у них. Не знаю, кто это. Вот. Поедем дальше. Посмотрим сейчас цветочки. Поедем к речке. Оставайтесь со мной. Вот такую поляночку встретил. Вот таких цветочков. Красивенькие. Их много. Прелесть. Красиво в лесу. В начале лета. Да и осенью хорошо. Всегда хорошо. Просто надо видеть и замечать эту красоту. И радоваться ей. Вот такая наша река Белая. Снимаю чуть ниже нашего поселка Терлян. Место это называется Скобка. Здесь всегда устраивали гуляния. Место отдыха было такое. Такая красота. Вот так она и течет. Впадает в Каму. Кама в Волгу. И в конце концов оказывается в Каспийском море. Мои друзья, рыбаки, сразу меня спросят, а какая здесь рыба водится? Отвечаю, рыба водится всякая. И щука есть, окунь, плотва, чебак. В основном вот такая. Голавль. Птички так и поют, поют, поют. Прямо вообще красота. Идиллия. Вот и что про рыбу. Налим водится. В общем, вся рыба есть. И хариус есть. Такая наша речка. Агидель.
или белые. Еду я, друзья, вот по этой дорожке. По этой дорожке, значит, птичка прилетела. Какая красоточка. Ух ты. Интересно. Как называется, не знаю. Смотри-ка, непуганные. Прям и... Надо же. Какая красотка. Смотрите-ка на нее, модель. Улетела. Так что, друзья, еду я вот по этой дороге. Это бывшая железная дорога. В общем, от Церляна она идет на Шишпу, станция, Катайка и Белорецк. Вот в конце 2000, точнее, да, в 2004 году ее разобрали. Прошел бульдозер, и вот сейчас можно ездить по ней. Местами она неплохая. Идет она вдоль реки Белой. Вот она тут внизу. Наша река течет. Какая красота кругом. Прям концерт птичий. Вот редька течет дикая. Сейчас поеду дальше. Проеду. Посмотрю дорогу. Покажу вам нашу красоту. Послушаем пение птиц. Оставайтесь со мной. Едем. Друзья мои, а как эта птичка называется? Напишите мне в комментариях. Мне приходит почему-то удот название. Но вот я точно не скажу. Птичка не особо разбираюсь. Вот улетела. Вот, друзья мои, приехал я в район Ахмаркино. Так называемое место. Это от нашего поселка километров 6-7. Тут такая наша река. Посмотрите эту красоту. Слушайте пение птиц. Будьте со мной. Насладитесь этими красотами. Вот мелкая рыбка плавает. Не знаю, ее видно, не видно будет. Такие пейзажи открываются. В том году я здесь был попозже маленько. Летали такие бабочки-стрекозы. Я их снимал на воде прямо. Но сейчас что рановато. Сейчас только середина июня. Не видно. Спасибо, друзья мои, что были со мной в моей поездке. Возвращаюсь я домой. Спасибо всем, кто досмотрел это видео до конца. Всем мира и добра. С вами был Владимир. Пока-пока.